Вторчик. Други мои, времени катастрофически не хватает мне в машине записать вам все новости. Вдруг кто-то увидел мою прекрасную машину цвета морковь и сглазил, разглазьте меня. Серьезно, я не вылажу из этих сервисов. Я меняла ГРМ. Я узнала, что там внутри, помимо ГРМ, есть еще один ремень обводной. Но это жопа. Остановитесь, я устала. Вы понимали, последняя беда, она такой беда. Короче, никто не знает, что с машиной, кроме меня. Потому что только я слышу стук. Ну не стук, а звук. Она стучит на холодную, слышу только я приезжаю в сервис, говорю, послушайте, ну пусть она остынет. Никто ничего, в общем, свечку поменяли, дросельную заслонку почистили. Вчера проверили метки ремня ГРМ, потому что теперь я знаю, что... Я вообще много чего знаю, понимаете? Я приобретала автомобиль, потому что мне казалось, что в Матизе я стала слишком много знать. И мне хотелось, чтобы... Мне хотелось меньше знать, понимаете? Но сейчас мы с вами вместе, друзья мои, проведем эксперимент. В общем, други мои, даже не буду позориться и выкладывать, потому что оно все починилось. Вдруг это вы меня сглазили? Быстро разглазьте. Я не готова, все, понимаете, я не готова еще больше узнавать о машине, чем я знаю. Жарко. Лето, да? Лето, ох, лето звездное громче. Стоял дяденька гаишник. А я же ничего и не знаю. И хер бы с ним, я просто встану, да, вот пока палкой в меня не тыкнет, и не поеду. А и он тыкнул, я поехала. И знаете, что я ему сказала? Спасибо. Уф! А зачем мне солнце Монако, когда есть уральское солнце Тропе? Короче, дядьки сказали, что то, что лак стало много, они теперь хер знают, что какие детали. Жусь. А вторые дядьки сказали, что электроника французская. Я говорю, кака? Они мне говорят, Франция, у вас иномарка внутри немножко, чуть-чуть совсем иномарочная машина. Я говорю, ребят, это же Лада, вы ничего не перепутать? Лада, Калина, Лада. А они такие, ничего не перепутать, милая девушка. И все, и жопа, короче, понимаете? Я была уверена, что Ладу можно отремонтировать при помощи палки и скотча. Но нет. И это жопа, что, ребят? У меня не работает хурма, аварийка. 18 тысяч стоит блок, который отвечает за работу аварийки. И в общем, подбешивает. Вот прям не можем как подбешивать. Но машина пушка-бомба. Огонек. Ехала на БТУ. Вас поцеловать, обнять. Сегодня, дай бог памяти, четвержок, пирожок, завтра пятничка. Я безумно рада. Я так устала, что на 3 недели. Это моя зайка говорит, что я забыла ключи, кулемыш. Все, целую, обнимаю, пока-пока.